Моладзь Шклоўшчыны, якая над чым захапляецца, да чаго імкнецца. Мы выйшлі на вуліцы горада і паразмаўлялі з тымі, за кім будучыня. Што з гэтага выйшла, глядзіце далей. Чем вы увлекаетесь, интересуетесь? Я увлекаюсь интеллектуальными играми. Что, где, когда, Encounter. Езжу на различные квизы в Могилев участвовать. И нас много таких в Шклове. Еще я очень люблю читать. Я жить не могу без книг. Даже не представляю свою жизнь без них. Занимаюсь еще шитьем, вяжу, посещаю тренировки по теннису. Как вся молодежь, веду активный образ жизни. Я являюсь участником Белорусского республиканского союза молодежи уже как 2 года. Мы проявляем свою активность в школе, например, в своей первой, по городу. Мы участвуем в разных акциях, мероприятиях, районных конкурсах. Также мы ездим каждый год в Александрию, где участвуем в квесте. Я считаю, что нужно жить интересно, активно и проводить время с пользой. Я люблю проводить время со своими друзьями, ходить в парки, в кафешки. Также летом наша прекрасная школа организовала занятость трудовую. И мы шьем постельное белье. Также смогу заработать деньги и купить себе гитару. Еще со школы я была активисткой БРСМ. Тогда же я решила, что хочу связать свою жизнь с образованием. Ведь работа с детьми – это постоянная энергия, постоянный позитив, вдохновение. Ребята помогают воплощать все идеи в жизнь, и это активная гражданская позиция. А летом я не только встречаюсь с друзьями и провожу с ними время, но также я помогаю своим родителям, помогаю бабушке и усердно активничаю на грядках. Безусловно, увлечение разностороннее, как, наверное, у всех, у каждого молодого человека или у каждого из нас есть свои такие увлечения, которые каждому нравятся. Лично мне, если мы касаемся именно таких активных видов развлечений, это стрельба из лука, спортивная стрельба из лука. Если мы касаемся уже более таких, что называется, домашних развлечений, то это, конечно же, чтение книг. Ну и что греха таить, все мы люди 21 века, все мы так или иначе связаны с интернетом, поэтому компьютер, то есть анализирование информации, ну что уже греха таить. Опять же, мы люди, мы любим и в игры поиграть, и информацию какую-то посмотреть. Конечно же, это компьютер. Молодежь Шкловщины какая она? Дайте несколько определений. Современная, талантливая и активная. В первую очередь, наверное, прогрессивная. Молодежь – это всегда развитие. Во-вторых, активная. Мало молодежи такой, которая бы сидела на месте. Всегда нужно движение. И еще я бы сказала, что она целеустремленная. У всех есть свои мечты, желания, цели, которых хочется достичь в будущем. Я бы сказала, подвижная, продвинутая, никогда не заскучает. Во-первых, молодежь сегодня продвинутая достаточно. Вот, она активная, проявляет интерес к школе, учебе и всяких разных акциях. Прежде всего, мне кажется, целеустремленная. Во-вторых, перед молодежью сейчас открыты очень многие дороги. То есть мы вольны выбирать тот путь, которым мы пойдем. Упорные, думаю, да, почему бы и нет, потому что опять же, мы развиваемся, мы учимся, и мы готовы это делать. То есть нам не нужно это, что называется, из-под палки. Мы сами хотим получать знания. И, наверное, трудолюбивые, потому что так или иначе трудолюбие – это важнейшее такое качество, которое должно быть у каждого человека. И трудолюбие молодежи, оно, по сути дела, мне кажется, и строит эту страну, потому что вот мы, молодежь, по сути, мы – это будущее страны. И трудолюбие – это важнейший фактор, который, мне кажется, есть у нашей белорусской молодежи. Кем вы себя видите через много лет? Я, наверное, лет через 20 буду такой же молодой, активной. Мне кажется, что я никогда не повзрослею. Буду также принимать участие, заниматься любимыми делами. Я себя вижу фельдшером, что буду работать в больнице, буду ездить на вызовы людей. Может, спасу жизнь какую-нибудь в будущем, конечно же. Думаю, я буду заниматься музыкой, вижу себя на сцене, а дома ждет моя семья. Так как моей мечтой была работа учителем, я надеюсь, что через 20 лет я также буду учителем. Моя семья, так сказать, видит меня будущим врачом, но я пока сама не определилась с профессией. Будущая профессия должна быть такая, чтобы она приносила пользу не только себе, но и окружающим. Я вижу себя семьянином,
Я вижу себя человеком, который уверенно смотрит завтрашний день, благодаря государству, социальным гарантиям, и человеком, готовым развиваться, готовым получать новые знания.